Пипец. На руку посмотрите. Ух. Ух, колом стало. Нифига себе. Скажи, глаза кровь налились, весь красный. Что сделали? Что это? Короче, как будто вот просто вот, как после шокера бывает же, сводит вот так. То есть все. И все, я даже вот чувствовал все мышцы свои, как их вот свело, и они каменные стали, короче. Вот реально. Ноги тоже были. То ноги со временем потихоньку отпустил, как будто кровь пошла туда.